Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы с вами пройдем вдоль стен старого города Иерусалима. Поговорим о строительстве стен, войдем в ворота его. Ибо, как написано, пройдите вокруг Сиона и обойдите его, рассмотрите башни его, откройте сердце ваше укреплением его, рассмотрите домы его, чтобы пересказать грядущему роду. Псалом 47. А начнем мы с вами с горы Сион. Через гору Сион проходила дорога, которая вела из Хеврона мимо Вифлеема в Иерусалим. Поэтому одно из названий этих ворот – ворота Сионские. Еще одно название этих ворот – Бааль-Наби Дауд – ворота пророка Давида. Потому что на горе Сион находится гробница царя Давида, которого почитают мусульмане как один из пророков. Эти ворота были возведены в 1540 году по указу турецкого султана Сулеймана Великолепного. В проекции сверху ворота напоминают букву «Г». Такой проход неправильной формы должен был в случае нападения на город вражеского войска замедлить темп его передвижения. Ворота закрывались. Из выступающей бойницы машикулы, расположенные над входом в ворота, защитники крепостных стен поливали нападавших кипятком или горячим маслом. Эти ворота сильно пострадали во время арабо-израильской войны 1947 по 1949 год. И по сей день на камнях, на кладке видны следы от пули и осколков. Давайте пройдем вдоль стен города. Их протяженность 4,5 километра. Они были возведены в рекордные сроки, всего лишь за 4 года, с 1537 по 1541 года, во время правления турецкого султана Сулеймана Великолепного. Согласно преданию, два архитектора, которые планировали строительство стен, не внесли гору Сион в городскую черту. За это их казнили. Их могилы находятся у Явских ворот старого города, как бы в назидание современным строителям. А может, все и не так. Может быть, наоборот, они удостоились чести быть похороненными у ворот, которые мусульмане связывают с Авраамом и Давидом. Ведь не случайно сам придворный архитектор Меъмар Синан несколько раз прибывал сюда, чтобы наблюдать за ходом строительства. Мы с вами идем вдоль западной стены старого города. Здесь настоящий такой археологический парк. Ученые нашли здесь скрытые ворота. Одни исследователи считают, что это те самые ворота Есеев, которые очень часто упоминаются в исторической литературе, связанной с Иерусалимом. Другие с ними не согласны, но тем не менее эти ворота вели во дворец Ирода Великого. То есть они здесь находились во времена Христа. Не могу пройти мимо. Здесь место, где встречаются эпохи. Вот это кладка периода первого Иерусалимского храма. А рядом с ней период Хасмонеев, 1-2 век до Рождества Христова. У дерева период византийский. Этот небольшой фрагмент тоже византийский период. А чуть ниже кладка раннего арабского периода истории Святой Земли, 7 век от Рождества Христова. Гробница периода храма Соломона, первого Иерусалимского храма. И мы с вами приближаемся к Явским воротам. В 1898 году германский император Вильгельм вместе со своей супругой Августой Викторией совершил паломничество на Святую Землю. Специально для его экипажа был пробит проход в стене. Мы вошли в город и находимся на площади перед Явскими воротами. Вот они по правую сторону от нас с вами. Площадь носит имя халифа Омара ибн Хаттаба. В то время это был центр города. Здесь было городское управление, банк, почта, гостиницы. А вот
Британский генерал Алленби в 1917 году пешим вошел в Явские ворота, выражая почтение святым местам. А в 1859 году великий князь Константин Николаевич, сын императора Николая I, также пешим вошел в святой город. Его путь был усыпан лепестками роз и полит благовонными маслами. Явские ворота. Они получили свое название от того, что с запада, со стороны Средиземного моря, со стороны Явского порта, вела дорога в святой город. Арабское название ворот Баб-аль-Халиль переводится как «ворота друга». Почему такое название? Потому что они направлены на Хеврон. А Хеврон – это город, в котором находится гробница Авраама, которого почитают мусульмане. А Господь назвал, мы читаем у пророка Исаии, Авраама своим другом. Но какое отношение имеет к Хеврону это название? Потому что к этим воротам также вела дорога со стороны Хеврона. Одна шла с запада, со стороны моря, поэтому они называются Явские, а вторая со стороны Хеврона. Все городские ворота на ночь закрывались, но с 1860 года начали открывать именно Явские ворота для прохода паломников на литургию в храм гроба Господня. Это произошло по просьбе России. В стены города монтированы 11 табличек с арабской вязью с датами строительства ворот и возведения стен города. Еще одно название этих ворот – Бааб Михраб Дауд – ворота молитвы Давида или место молитвы Давида. Средневековое предание гласит, что царь Давид построил здесь башню для молитвы, и здесь же он написал псалмы. С этим преданием перекликается еще одна легенда. Дело в том, что рядом со старым городом находятся бассейны султана. В средние века их называли бассейны Версавии. Согласно этой легенде, именно там купалась Версавия, когда увидел ее со своего балкона Давид. Мы заканчиваем рассказ о Явских воротах старого города. В следующем фильме мы поговорим об истории новых дамасских и цветочных ворот города. С вами был гид по Святой Земле Сергей Алексейчик.